Только что вышел в свет, вчера мы его получили, сборник статей, научных статей, археологических статей, который называется «Крым в сарматскую эпоху». Это уже третий сборник с аналогичным названием. Сарматская эпоха охватывает в Крыму, если говорить о хронологии, период со II века до нашей эры по IV век нашей эры. В это время Крым был населен самыми разными этносами, оставлены многие тысячи памятников, относящиеся к различным археологическим культурам. Археологи много копают, много исследуют, и для того, чтобы сделать достояние своих исследований, чтобы другие люди могли познакомиться с этими исследованиями и раскопками, и анализом этих раскопок, вот предпринимаются подобные действия, издания таких научных сборников. Вот Крым-Сарматскую эпоху, сборник номер 1, выпуск номер 1. Здесь опубликованы самые разнообразные статьи. Авторы у нас не только из России, но и из зарубежных стран. Публикуем мы в равной степени работы и на русском, и на английском языках. Вот в этом сборнике публикуются результаты исследований разных могильников, в том числе такого знаменитого, как Усть-Альминский, например, результаты исследований знаменитого с богатейшими находками Нагайчинского кургана сарматского в Крыму. Здесь же подробное исследование об амфорах, найденных при раскопках Мангупа, которые позволили, собственно, определить, когда была заселена вот эта гора, где позднее возникло знаменитое византийское и более позднее укрепленное поселение. Второй сборник Крыма в сарматскую эпоху тематический. Здесь опубликованы результаты исследований разных авторов могильника, который называется Нейзац. Это могильник, использовавшийся во II-IV веках нашей эры, наиболее полный из всех исследованный в Крыму. Самые разнообразные материалы он дал. И здесь тоже разные исследователи знакомят читателей с результатами раскопок этого замечательного памятника. Здесь есть общий обзор результатов раскопок могильника, исследования специально его погребальных сооружений. Есть такие, опубликованы польскими исследователями, невыразительные, казалось бы, вещи железные, которые все принимали за шилья, а оказалось, что это орудие для высекания огня. Большая статья посвящена подвескам, самым разнообразным таким украшениям, которые найдены в этом могильнике. Есть публикация стеклянных сосудов. Короче говоря, тем, кто занимается или просто интересуется историей Крыма в соответствующее время, сборник покажется очень интересным, на мой взгляд. И вот последний такой сборник, третий, только что вышедший. Здесь вообще мы стараемся публиковать, несмотря на название Крым-Сарматскую эпоху, стараемся публиковать здесь результаты раскопок не только крымских памятников, но и относящиеся к этой эпохе памятников с территорий, заселенных сарматами, но расположенными за пределами Крыма. Вот здесь в этом сборнике значительную часть занимают исследования венгерских авторов. Там раскопаны очень интересные сарматские погребения с золотом, так называемый золотой горизонт, когда сарматы только начинали осваивать территорию Венгрии в первом веке, территорию нынешней Венгрии, конечно, в первом веке нашей эры. Там оставлена целая группа таких погребений, новые раскопки здесь представлены, исследованы всесторонне, не только археологами, но и антропологами, специалистами по изучению, такому спектрографическому изучению металла, в частности золотых этих изделий. Здесь прекрасные комплексы опубликованы из Нижнего Подонья сарматского времени, которые совмещают в себе вещи западного и восточного происхождения. Здесь публикация римских вещей из могильника совхоза номер 10, одного из самых замечательных крымских памятников римского времени.
расположенного неподалеку от Севастополя. Здесь исследование могильника, результаты исследований некоторых погребальных сооружений из могильников опушки, расположенных неподалеку от Симферополя. Так что всех интересующихся призываю познакомиться с этими книжками.